Здравствуйте! Сегодня мы поговорим о печах из Дании, в данном случае модель 6148. Сама компания Marso на рынке существует уже 160 лет, стала признанным брендом королевского двора. Они закупают только у этой компании, дает 10 лет гарантии на свои печи. Печи все из высококачественного чугуна, собираются не на герметик, подгоняются вручную на заводе, все детали. За счет этого срок службы печей увеличивается в 2 раза. Внутри все печи футированы литьевым вермикулитом с красивым литьем. Все печи оснащены вторичным дожигом, это видно вот по этим маленьким отверстиям. Воздух поднимается за задней стенкой по желобкам, поступает в топочную камеру уже раскаленным. За счет этого температура в топке повышается до 700 градусов и сжигаются все частицы сажи, ничего не остается, практически никакого продукта сгорания. В то же время у вас остается чистый дымоход, печь приближает свое КПД к 100%. Печь в режиме длительного горения работает 10-11 часов, она полностью герметична, топка. Здесь внизу можно дровишки подсушивать. Еще входит в комплект заглушка для дымохода, его можно вывести и сверху, и сзади, и варежка, дополнительный шнур. В печи есть двойной отбойник из вермикулита, что исключает его прогорание. Очень удобно собирать золу, зольник с высокой отбортовкой. Выход дымохода и сверху, и сзади может быть. Входит в комплект заглушечка, вы просто закрываете ненужный вам выход. Регулировка подачи воздуха одной ручечкой, очень легко и удобно. На все печи компания Marso дает 10 лет гарантии. Срок службы, конечно же, они прописывают от 60 лет. Можно не беспокоиться, эта печь прослужит вам долго и принесет тепло в ваш дом.